Hallo, hallo. Ja, perfekt. Ja, liefert. Траля-ля. Раз, раз. Yeah. Nice and warm. Keeps you warm. Красивые и теплые. Microphone, all yours. Пожалуйста, ваш микрофон. Там нужно включить. Раз, раз, как звук. Слышно, слышно, слышно. Алло. Я хочу поблагодарить. Вот мне очень приятно находиться здесь. I'm very glad to be here. Thank you very much. Я хочу задать один вопрос, что со мной, потому что объясню, в чем дело. Значит, первый раз, когда я попал на сатсанг Цезаря в июле, девушка, которая меня приняла, она не поняла, что со мной случилось, я заржал как конь, да, на первом сатсанге, да, и ничего не смог с этим сделать. So the question is, what is going on with me and how it started in July? I came for the first time to a satsang, and my friend who brought me to the first satsang, she couldn't understand what happened to me, because at the very first satsang I burst into laughter like a mad. I was laughing like a mad. Сначала я подумал, что что-то со мной не то, потом увидел, что люди тут, там, происходят взрывы смеха вот эти вот. And this laughter was so strong, and I couldn't do anything with that. And at first I thought that something was wrong with me. But then I could see that some other people in the hall were laughing as well. И я находился в разных местах, в цирках, видел разных клоунов, но вот это, да, но вот этот смех, который он был со мной, и до сих пор, когда я смотрю сатсанги Цезаря, вот этот смех животный, я не понимаю, что это и почему это так. Я бы хотел услышать от Цезаря объяснение этому. This laughter, which happens here with me, it's really like mad, and it's, he said, it's like a wild, it's like a laughter of the animal. And I've been to the circus, I saw clowns, all these funny guys, but, and the laughter is different when you're in a circus. So what kind of laughter is this? What is this? Подруга, которая показал сатсанг Цезаря, один из последних в июле месяце, который был, она сказала, что это очень похоже на массовый психоз. Да, но я точно знаю, что это не так, потому что я был, присутствовал тут, и это не психоз. Это что-то во мне, да, смеется, радуется так дико. И я бы хотел понять, что это блоки из меня выходят, или это просто радость такая. And a friend of mine, she saw some video satsangs, and she said that it's, you know, like massive psychic going madly, and it's like some dysfunction, and he said, I know for sure that it's not, but my question is, it some blockages are disappearing, or is just sincere laughter? Мышечные зажимы, да. Maybe this something is getting. See, there is something that had happened last time in Moscow. Last time in Moscow. В прошлый раз в Москве. There was a lot of people there, perhaps even more people than today. Было очень много людей, даже, наверное, больше, чем сегодня здесь. It was kind of a collective madness. If somebody comes to the talk that day, they will say, these people are either insane, or this is kind of a
sect or something. Там на одном из сатсангов действительно такое произошло, как коллективный очень громкий смех. И любой, кто бы попал, он бы мог сказать, что здесь вообще непонятно, что творится, или они все сумасшедшие, или еще что-то. Моя подруга испугалась и после этого не пришла ни на один. So this friend, she got afraid so much that she never came anymore. Well, it may happen that some kind of something is released, and this is a safe environment for that to happen. Такое случается, что здесь на этих встречах что-то высвобождается, и вот такая встреча. Такая среда — это на самом деле очень безопасное место от чего-то освободиться. То есть это внутри что-то выходит. It can be, it's about something which is. It can be hysterical like, laughter. It can be something that is that has been repressed and gets liberated in that way, and that is just fine. A psychologist that says that something is wrong, psychologist needs help. То есть, да, бывает, что-то выходит и сопровождается, допустим, даже истерическим смехом. Да, это все с этим нормально. Так происходит, и если кто-то из психиатров или психологов говорит, что это нездорово, они ошибаются. Psychology needs help, no? Такому психологу самому нужна помощь. Я понимаю. Even if there is a kind of dysfunction. Даже есть какая-то дисфункция. There's no one dysfunctional. Нет никого, кто на самом деле страдает расстройством, даже если есть расстройство. And whatever has been repressed. И все, абсолютно все, что подавлялось, will come back. Оно вернется. Strongly. И будет еще сильнее. If it gets repressed again, it comes back stronger. Если оно подавляется еще раз, оно уходит, но потом опять возвращается и опять сильнее. So some people are so filled with stuff that has been repressed. No, apparently things goes out of hand. И просто у некоторых людей очень много всего было подавлено, и вот это все начинает высвобождаться. И, ну, конечно, такое впечатление со стороны, что прямо ты не знаешь, что делать. Something happens here. I don't know. I don't like to give it a name. I know that something somehow здесь что-то during the talks. Здесь что-то происходит. Я не хочу как-то это называть, но действительно во время этих встреч что-то происходит. Yeah, call it grace. Call it whatever you like. It's just a word. Вы можете называть это как вам нравится, там милость или еще как-то. Все равно это останется словом. I have nothing to do with that. Но я к тому, что происходит, срабатывает, не имею никакого отношения. I mean, I'm not making any conscious effort to activate anything for anything to happen here. Я имею в виду, что я не совершаю никаких сознательных усилий, чтобы здесь что-то конкретно происходило. I don't have any psychic powers on any of that stuff. У меня нет никаких сверхспособностей. I don't do miracles. Я не совершаю чудеса. Right. But I even can feel that something happens here, and for X, Y, Z reason, either your mind keeps quiet, or it is easy for you to keep quiet, and somehow some sort of peace is experienced when we are together. No doubt. Что происходит, и я сам иногда это даже чувствую, что каким-то образом у кого-то ум просто успокаивается, или же здесь легче успокоить ум, или же здесь испытывается покой на какое-то время. Я действительно свидетель, что так происходит. I won't judge anybody. Я никого не осуждаю. And perhaps there is an understanding there that this one here is not going to judge them. At least somebody is not going to judge them. И возможно, многие здесь понимают, приходя сюда, что здесь есть хотя бы один, кто не будет оценивать, не будет осуждать. And they feel free to express themselves. И поэтому люди вот тогда они чувствуют себя свободными проявляться, так как происходит. I don't judge them, they don't judge themselves. Получается, я не навешиваю ярлыки на людей, и они не осуждают сами себя. And this dysfunction gets liberated and disappears here, if not completely, at least the size of it. И различные its size. Расстройства здесь могут проявляться
и высвобождаться, и или полностью, или исчезать совсем, или же тут же уходить, или просто уменьшаться в размере. I have a friend that when he's afraid, starts laughing, and gets the giggles. When he is afraid. У меня есть друг, который, когда ему начинает становиться страшно, он начинает просто смеяться как сумасшедший. But the fear is not repressed. It's what really matters. Но самое главное в его случае, что он не подавляет страх. And then it's released. И тогда он высвобождается. It has to be released. Потому что нужно высвободить это. You cannot heal madness unless you experience madness. И сумасшествие невозможно вылечить, пока ты не пройдешь через это сумасшествие. You cannot get rid of what is here unless you see it. И ты нельзя избавиться от того, что накопилось здесь, пока ты это не заметишь, не увидишь. This is what I mean by witnessing. Именно это я имею в виду, когда я говорю «будь свидетелем». You and I are seated here. Вот смотри, мы с тобой сидим. And imagine that there is a conversation here. И мы сидим, а здесь какая-то беседа. Okay. And they are talking. Они разговаривают. And somebody is telling the truth, and somebody is lying. И кто-то говорит правду, а кто-то врет. And you are witnessing that. И ты свидетель этого. Are you part of it? No. Являешься ли ты частью происходящего? Are you involved in it? No. Вовлечен ли ты? Нет. You are just witnessing, you are just observing. Ты только свидетель, ты только наблюдаешь. You are aware of the content of the conversation. Ты четко осознаешь содержание разговора. You are aware that this is true, this is lie. И ты четко осознаешь, что это правда, so это вранье. Speak, yeah, it's just an analogy. К примеру, да, это пример. Right? When you imagine that this witnessing has the power that as soon as lie is happening there, it's recognized as lie. И вот представь, у этого свидетеля есть такая способность, возможность, как только происходит распознание, что ложь — это ложь, ложь исчезает. Imagine that you see the liar, and the liar knows that has been observed. The liar keeps quiet and goes away. Ну вот, допустим, так, что вот тот, кто врет, врун, да? Что происходит, когда ты замечаешь это? Врун замолкает и просто исчезает, уходит. So is your mind. Two qualities of thinking. Точно так же происходит с твоим умом, то есть с мыслями двух качеств. Practical thinking. Практические мысли. Ideological, conceptual thinking. И идейные, концептуальные мысли. So this is happening here. Let's put it from here. Here. Right. И вот, ну, давайте сейчас как бы представим, что мысли, они тут как бы происходят. Ну, вот, it becomes more tangible, no? It's physical. Как бы они здесь, чтобы они стали более ощутимыми для нас. Lie, truth, practical thinking, ideological thinking. То есть правда и ложь, практические мысли и концептуальные мысли. When this one is observed, когда вот это замечается, it disappears. Оно уходит. And goes away. Исчезает. And then you wait for the next lie. И тогда ты поджидаешь следующую ложь. For the next idea, for the next judgment. Следующую идею, осуждение, оценку. So this thought, такие мысли, the lie thought, лживые, ложные мысли, is based upon identity with the body, is based upon I am the body. Они рождаются за счет отождествления себя с телом, за счет представления, что я — это тело. And this is how you empty your consciousness from all this psychological conditioning. Именно так ты опустошаешь свое сознание от психологической обусловленности. Has to come to the surface. А вся она должна показаться на поверхности. If they shout. Если они кричат. If she shouts. Она. My body feels something, isn't it? То мое тело что-то почувствует. It's a vibration, and you experience it in the body. Будет некая вибрация, которая проходит по телу и ощущается в теле. As soon as she stops shouting, my body is released from that vibration, from that energy, from that feeling. Call it whatever you like. Как только она перестает кричать, то мое тело освобождается от этой вибрации или от этой энергии или от этого ощущения. Ну, по сути, это одно, названия разные. So when you notice what happens here, mind keeps quiet and takes away whatever is created in the body, the so-called suffering. То есть, когда ты замечаешь то, что происходит здесь, ум замолкает, и вместе с собой он забирает то, что он порождает в теле, разные ощущения. А вот эти вот неприятные ощущения, это как раз и есть то, что мы называем страдание. Порождение ума. It's a creation of mind.
Yes. Да. All is a creation of the mind. Все есть порождение ума. One is practical, functional, another one is conceptual, ideological, dysfunctional. Но есть порождение ума практического, полезного характера, а есть порождение ума как бы окрашенное концепциями, идеями, и оно как бы не полезное. So how can you get rid of something that you cannot see? Как можно убрать что-то, избавиться от чего-то, если ты это не видишь? Then you have to see the idea. Поэтому нужно увидеть идею. Mm-hmm. Unfortunately, or fortunately, it doesn't really matter. First you experience the effect, then you see the cause. К сожалению, сначала переживается следствие, ну, к сожалению, в кавычках. То есть сначала уже ощущается следствие, и только потом можно уловить причину. First, I feel the anger. Сначала я злюсь. Then I see why I am angry. А зачем я вижу, почему я злюсь? When I see the why, the reason, it's a whole bunch of thoughts. Когда я вижу почему, причину, я вижу, что это всего лишь поток мыслей. You burst into laughter now. Сейчас, если ты засмеешься, and she feels uncomfortable, ей там будет неприятно, неудобно. Your laughter is not making her feel bad. То она чувствует себя плохо не потому, что ты смеешься. She's doing that unconsciously to herself. Это она неосознанно сама себе это создает. And she's gonna blame you. Но она будет винить тебя. Even she may try to do something against you. Даже она, может быть, попробует что-то сделать против тебя. It's your fault. It's making me feel so uncomfortable. Keep quiet. Get out of here. Это ты виноват. Из-за тебя мне так неприятно. Убирайся отсюда. See, you are breaking with the feng shui. Ну, вот ты не даешь мне оставаться в тишине. Нарушаешь весь фэншуй. Whatever. Yeah? Ну, неважно. Right? В таком духе. There was a question in a piece of paper. Why she's laughing so much? Там где-то был вопрос на одной из бумажек, почему переводчица столько смеется. Why not? Why not? А почему нет? She's just laughing. Она же просто смеется. Why are you so curious about it? А что в этом такое? Что вам любопытно? See? It's a form of the person who is trying to control. Это просто форма контроля. No, you don't laughing too much. Why? I don't understand. Этот человек просто, ну, как пытается контролировать. А почему так много? Я не понимаю. Maybe she's in love with me. She's not in love with me. She's like my daughter. И также там написали, что, кажется, переводчица влюблена в Цезаря. Цезарь говорит, она не влюблена, она как дочка. And all these thoughts are producing an effect in the body. И все такие мысли такого рода, вот как раз они создают различный эффект в теле. Why am I laughing so much? This is none of your business anyway. И почему вот Цезарь столько смеется? Какое ваше дело? I will tell you. What is the reason? Sometimes I joke, you know, with people. Why are you laughing so much? I say, and I say, what is making it you laugh? And I say, none of. What is none of? It's none of your business. Иногда я так шучу, меня люди спрашивают, почему ты столько смеешься, из-за чего? Я отвечаю, не из-за чего, и вообще это не твое дело. Из-за чего бы я отвечаю, из-за чего бы я не смеялся, это не твое дело. The mind grabs an object, see? Ум, он хватается за объект. And then analyzes it and анализирует его. Why, when, where, how, почему, а когда, а как, откуда. And I start thinking, oh, maybe she's not, maybe. Начинает думать, ну все-таки может быть она да, может быть нет. And this is happening basically all the time. И вот такое вот здесь происходит почти постоянно. If it's not me, it's something else. The bird, God, politicians, the crisis, 2012, the Mayans, whatever. Если не обо мне, то может быть то о птицах, то о политиках, то о 2012-м, о том, о сём, чем угодно. Mental curiosity. Это все ментальное любопытство. Looking for mental satisfaction. И это все поиски ментального удовлетворения. They are doing that to themselves. Но люди сами себе это делают. Can you believe it? Представьте себе. Because of you, it's not you, it's me. Это все из-за тебя, но это не за тебя, это я сам. So are your positive emotions. You can see that a lot in the spiritual realm, in the realm of spirituality. То же самое на самом деле с положительными эмоциями, это очень сильно заметно
в сфере вот, в духовном, yeah. духовных тусовках. See, some girls when they watch, when they look at Brad Pitt, you know. Как некоторые девочки или девушки, которые когда видят вживую Брэда Питта, начинают пищать от восторга. Brad Pitt has nothing to do with it. Брэд Питт к этому не имеет никакого отношения. You're creating something, and then you're chewing the something that you're creating. Ты что-то придумал, сотворил, а потом это пережевываешь. Yeah, yeah. You are cooking the cake and eating the cake. Ты сам делаешь этот пирожок и его же кушаешь. Yeah. It's all mind made. Все это порождение ума. Еще один вопрос. Вот. Как-то случайно у меня получилось выскочить из тела лет 10 назад. Вот. Once by accident I jumped out from my body. И после этого моя жизнь изменилась на 180 градусов. Я And перестал. After that my life changed into totally opposite direction. Sorry? My mind? I jumped out from my body. Exactly. Who is this I then? А кто выпрыгнул из тела? Ну, не знаю, где-то что я оказался непонятно я? Где. То есть я ничего не понял. Тогда. Out of my body. Из моего тела. Ну, I jumped ну, где-то out, я увидел себя там, I jumped out of my car. Я выскочил из своей машины. Am I the car? Тогда я что, машина? Я no. не понимаю, что это произошло. В общем, Нет. так случилось. I didn't understand what was it. It just happened. Так случилось. Yes, it's a moment of by I don't know by grace by accident call it whatever the identity with the body disappears it's very clear that I am not the body просто это такой момент когда отождествление с телом почему-то по непонятной причине можно там сказать по милости или еще по каким-то причинам неважно просто отождествление с телом раз и исчезает I'm not saying the body is bad that you have to you know? Я никогда не говорил, что тело это нечто плохое, что нужно так относиться there, к нему. Ну вот оно есть. And it's there to be experienced, you know? И оно здесь для того, чтобы его проживать. This is why it is there to be experienced. Ну вот после этого как-то случилось, что Why do you have it you will not experience? Что я You will experience it anyway, whether you want it, like it, accept it, believe it or not. Это тело здесь для того, чтобы его переживать, чтобы его ощущать. А зачем оно еще? Хочешь ты не хочешь, все равно будешь ощущать, переживать, чувствовать. Я о том, что после этого каким-то образом получилось, что я перестал убивать как раз свое тело алкоголем, наркотиками, там, вот, всякими другими веществами, изменяющими сознание, да, и... Yeah, you're high on consciousness, high on this disidentification. You can do it. You can do it. We need translation backup. After that accident, I stopped taking drugs, alcohol, and whatever. Да, и я к чему это веду, то что Цезарь, значит. В один прекрасный момент он оказался там в ашраме, да, после этого вернулся зачем-то туда, чтобы посещать сатсанги. Вот. Я хочу спросить, зачем он туда приехал, чтобы все так было вот тут. Потому что у меня тоже такие же вопросы. Я хочу слышать людей, которые дадут мне ответы на определенные мои вопросы. But
повторите еще раз вопрос? Come on, share it with me. Значит, Цезарь однажды побывал в Индии, потом у него закончились деньги, виза. Он уехал обратно зарабатывать их для того, чтобы вернуться обратно, чтобы посещать сатсанги. Это он сказал, не я. Значит, я спрашиваю, зачем ему сатсанги, если он говорит, что нет учителя, нет того, кто учит, нет того, кто слышит. Зачем ему нужны были сатсанги, да? Что? Но он же вернулся. Куда вернулся? Почему он вернулся именно туда? Все, сессор. Ольга. Я просто был в Ашраме Махарши, Тирвана Малай, там эти Шри Варабинда, там. Ну, какие-то вещи, зачем он туда приехал, если все и так просто. So you said about yourself and you said it by yourself, that you experienced something in the ashram in India, then you had to go back to your country to earn money, you earned money, but you came back to India to attend satsangs. And so on. And the question is, what if everything is one? Is everything not needed? Why did you come back? Because as you and everybody else, this is forgotten. Почему я вернулся тогда в Индию на сатсанге? Потому что я, как практически все, я забыл. And then you have to come for another dosis. That's all. Я правильно понял, он подсел на сатсанги, да? No, no, wait, wait, wait. He's saying, did you get addicted to satsang? No. At some point, yes. At Просто some point. Мне нужно было в какой-то момент как бы еще одна доза, yes. Еще одно. Yes. And I was chased away. Я приехала, меня выгнали, прогнали. Get out of here. Убирайся. Enough. Хватит. Вы же пошли снова к Саи Бабе, и дальше снова в ашрам Аурабинда, чтобы встретить кого-то, кто бы подсказал вам о том, как бы избежать ловушек. Да? But you went to the Sai Baba ashram and then you went to, he said, Shri Aurobindo, I think, Ramana Maharshi ashram. And Ramana Maharshi. Чтобы избежать ловушек, да? Кто-то должен быть человек или это тут на сатсанге In происходит? In order to avoid traps. Вот он много говорит о ловушках. У меня тоже их куча. А что про учителя? Что? Я не поняла вопрос. Вот именно человек там, в ашраме, где-то там, неважно где, либо это вот сами сатсанги влияют, так, вот эти динамические беседы, на то, чтобы избежать его ловушек, да? У меня тоже их куча, и я хочу от них избавиться. So I'm full of traps, like everybody here, and I want to avoid the traps. You can't avoid the traps. Нельзя избежать ловушек. You can't avoid anything, that's my point. Вообще ничего нельзя избежать, вот я как раз об этом. You have to fall in the trap, to know you're in the trap, to get out of the trap. That's the whole story. Ты должен попасть в ловушку, чтобы осознать ловушку, чтобы выйти из нее. Но кто-то ведь должен подсказать. But somebody is needed to give you a tip and to point you that this is a trap. Yes. Да. Yes. This is, call it whatever you like. Is it guru? Call it guru, Francis, or Peter Pan. Своим умом я не догоню. Называйте гуру, называйте Цезарь, называйте Питер Пен, как нравится. Да, своим умом, потому что мне не понять, что это ловушка, бесполезно. So with my mind I cannot understand that this is a trap. What? That I cannot recognize with my mind that I am trapped. That's right? Okay. Eventually you become an expert recognizing traps. Ну, какое-то время да, но в конце концов вы сами станете экспертом по распознаванию ловушек. You have become such an expert that you see even when somebody else is on a trap. Вы настолько станете профессионалом в этом деле, что вы даже сможете замечать и понимать, что кто-то еще в ловушке.
Спасибо. Okay. Can you get one more? Oh, Papa Jizka. Careful with the microphone. Hold yourself. Yeah? One more question from Peter. Yeah. One more question. Вопрос. Дорогой Цезарь, мой вопрос об одиночестве. Когда наступает покой и счастье, дух остается наедине с собой. Он один. То есть природа духа в его одиночестве. Знак вопроса. И на эту же тему. Как объяснить боязнь одиночества людьми? Это игры разума? Ведь дух не нуждается в окружении любимых друзей и детей. Dear Caesar, my question is about loneliness. Loneliness. To be alone. When there is peace and happiness, the spirit is completely alone. The spirit is alone. Mm. It means that the nature of the spirit is a loneliness. How do you say it? Is to be alone. Then how to explain that people they fear to be alone? Is it just a play of mind? Because the spirit doesn't need to be surrounded with relatives. Yeah, but the play of mind is played by the spirit. The spirit plays with the mind. The mind cannot play by itself because the mind doesn't have independence. It's not a separate entity that can think and produce thoughts by itself. Это игры ума. Но играется сам дух. Ум — это не ум играется. Потому что ум — это мысли. А мысли и ум, они появляются из самого духа. И это он сам заморачивается. In reality, the spirit alone is. В действительности есть только дух. And the spirit is all there is. И все, что есть, — это дух. So the nature of the spirit is to be alone. To fool itself. Я повторила вопрос. То есть природа духа в его одиночестве. Цезарь отвечает: природа духа дурачит самого себя. Why call it the Holy Spirit? Call it the foolish spirit. Кто-то называет его Святой Дух, но вообще-то его стоило бы называть дурной дух. Дурной. Глупый. What to do? Ничего не поделаешь. Is it possible to say that there is only material matter? There is only matter? Нет. What is matter in deep sleep? А материя, где она? В состоянии глубокого сна. I don't know, but now the matter is here. No. The question about here is not the question. My question is about then. Но я вас спрашиваю не о сейчас, а в состоянии глубокого сна. Где материя? В состоянии глубокого сна. I don't know. Hmm? I don't know. Is there matter or not? А есть материя или нет? Can you, from your own experience, do you perceive matter? Из своего личного опыта вы воспринимаете материю? Thoughts, dreams in deep sleep. Когда вы спите, нет сновидения. Что-то воспринимается? No. Нет. So that which is recognizes the absence of matter is not matter. It's not made out of matter. It's not made out of anything. И вот то, что видит, то, что распознает, что нет никакой материи, вот это самое, оно никакая не материя. But I am not aware, even that I am not aware. Huh? I am not conscious that I am conscious of anything. There is no consciousness that there is nothing in deep sleep. Okay. You are conscious that there is nothing. Otherwise, you cannot say now that there is nothing. На самом деле вы осознаете, что ничего нет, иначе бы сейчас вы не могли рассказать, что там ничего не было. It's like to say, I am conscious that I am not conscious. Therefore, you are conscious.
Это все равно, что сказать, я не осознаю, что я не осознаю. Но ты же осознаешь, что ты не осознаешь. Can you see that? Понимаете, все равно осознаете. Still, I don't know. It's more like I don't remember what is there. Who is the I that does not remember? The I that does not remember is present. А что это за я, которое не помнит? Это самое я, вот оно и присутствие. You exist. Existence is there. Existence is present. Ты существуешь. Существование всегда есть, всегда присутствует. Even if you say I don't exist in deep sleep, you have to exist, otherwise you cannot deny your own existence in the awakened state. Даже если ты не существуешь, чтобы сказать я не существую, должен присутствовать. Ты должен присутствовать, чтобы отрицать свое собственное существование. It's even logic. Это даже логично. Если кто-то, если говорится «меня нет», значит, есть кто-то, что-то, что говорит, что меня нет. Yes, but you are saying we can say it now when we are present. Of course. And at the state of deep sleep, nobody can say so. That's fantastic. That's not the point. Но это все правильно, но я не об этом. The point is смысл to, не в этом. Is to recognize that there is existent, that which is experiencing is present, ever present, whether the body mind is present or absent. Смысл, суть в том, чтобы понять, осознать, что то, что существует, то, что вечно присутствует, оно присутствует, несмотря на то. Воспринимается ли тело и ум или не воспринимается? Exists before the appearance of the body, is there during the body is present, when the body is present and remains there when the body disappears, is ever present. Оно существует до появления тела и во время присутствия тела и после того, как тело уходит. And it is your true nature. И это есть твоя истинная суть. One can say that it is who you are, what you are. Можно сказать, что это то, кем ты являешься на самом деле. And believe it or not, и веришь ты или нет, whatever appears and disappears is coming from within you. Что бы ни появлялось, что бы ни исчезало, все это исходит из тебя. Because they're attached to their own physical form. И Цезарь все-таки это не ответил на вопрос, а почему люди ощущают одиночество и почему они боятся потерять своих близких. Цезарь отвечает, это страх, потому что есть привязанность к своей собственной форме. The first attachment is attachment to that body. Самая первая привязанность — это привязанность к вот тому телу. So you believe that you cannot live without your body, therefore you believe that you cannot live without anybody around you. Из-за того, что есть убеждение, что ты не можешь жить без этого тела, поэтому кажется, что тебе дороги другие тела, что ты не можешь без них жить. To be alone is okay. Быть одному — это нормально. To feel lonely is because there is some form of psychological dependence. А чувствовать себя одиноким такое возникает тогда, когда есть какая-то форма психологической зависимости. No, leave the people alone. This is your own stuff. То есть это как бы отражение, ты находишь отражение себя в людях вокруг. Цезарь говорит, оставь людей вокруг в покое. It's a reflection of your inner mental state. Это все отражение твоего внутреннего ментального состояния. It's a reflection of your own psychological condition or your own psychological dependencies. Все, что отражается, это твои психологические обусловленности, твоя психологическая зависимость. So you can live with your parents without being attached to them. You can even be in an intimate relationship without being attached to that person. That doesn't mean that you're gonna, you know, do stupid things, if you know what I mean, but. То есть о чем говорится? О том, что можно жить со своими родителями и не быть к ним привязанными. Mm-hmm. Можно иметь личные отношения и не зависеть от них. And the last part I didn't understand. Okay.
All start at home. Все начинается с дома. There's nothing out there, no one out there, nothing. It's all from within you is coming this. То есть все это исходит из тебя, все, что там снаружи, как бы от меня это было, это не оттуда исходит. You superimpose limitations upon yourself. Это мы сами накладываем ограничения на самих себя. And the superimposition is only an idea, a thought form. И вот эти вот наложения, эти ограничения, это всего лишь мыслеформы, идеи, представления. First idea, I am this body. Первая идея — это то, что я — это тело. Now that which is limitless. Получается безграничное. Appears to be limited. Кажется само себе ограниченным. That which is never born, believe it is born. То, что никогда не рождалось, начинает думать, что оно родилось. That which never dies, believe is going to die. То, что является бессмертным, думает, что оно умрет. That's it. Вот так вот. If this idea goes away, fades away, any other idea cannot stay, cannot survive. И когда эта идея, что я это тело, увядает, исчезает, тогда все остальные идеи, представления, им уже не за что цепляться. That's me. Это я. Me is me equals identity with the body. Вот это вот мое я подразумевается отождествление себя с телом. And the subject of this question, if there is aggression, if there is some conflicts in relationships with your close people, what I'm doing wrong? You're judging. Ты осуждаешь. I can get divorced without being in conflict with my wife. Я могу развестись и при этом не создавать конфликта на этой почве со своей женой. I may get divorced with my wife because she's in conflict with me all the time. Или я могу развестись со своей женой, потому что у нее постоянно конфликт со мной. And then the relationship becomes impossible. И отношения из-за этого становятся просто невыносимыми. This is my lawyer's phone number. You talk to him because I'm done. И вот тогда я даю ей телефон своего адвоката и говорю: пожалуйста, общайся с ним, с меня хватит. And you can step from a relationship or from wherever or whoever without carrying with you any psychological scar. И можно выйти из отношений или уйти, уехать откуда-то бы ни было без создавания в себе психологического шрама. You can move away from everywhere, everything, everyone without the slightest sense of guilt if you know that there is no point any longer for you to be there. И можно с чем-то распрощаться или с кем-то распрощаться без малейшего чувства вины, тогда, когда ты четко понимаешь, что ну все, нет смысла быть с этим человеком или находиться в этом месте. When a fact develops its own way, its own mechanism, its own discipline, which is пока-пока. То есть это тогда, когда сам факт происходящего, он порождает способ, как действовать. И бывает это сказать пока. So you can go away from whatever, whoever, carrying a psychological scar. An idea may take you away from there. И также может быть, что ты с кем-то прощаешься, но при этом создается психологический шрам, и ну, возникает какая-то... То есть из этой ситуации у тебя появляется некая идея, представление. An idea brought you here. Ну, допустим, идея привела тебя сюда. The idea that you here is going to get enlightened. Идея о том, представление о том, что здесь можно получить просветление. When you come here, а ты сюда приходишь, you will not get enlightened. И не получаешь просветление. You will disappear. Ты здесь исчезнешь. Ты ничего не получишь. Therefore, you cannot get enlightened. Потому что то есть, ты не можешь просветлеть. Therefore, there is no enlightenment, no? Значит, нет и просветления. Because there must be a Jew
to whom this is going to happen and this is not going to happen. Потому что должна быть некая ты, некий ты, с кем это просветление может произойти. Раз тебя нет, значит и просветление не может произойти. I mean, enlightenment is going to happen, but it's not going to happen to you. Ну, просветление произойдет, но оно не происходит с тобой. Because enlightenment is the absence of you. Потому что просветление это как раз тогда, когда нет тебя. Это отсутствие тебя. Are you following? Понимаешь, right? О чем я? What about enlightenment? I understand everything very well. Oh, then this is understood. But else, you cannot say now. What I don't understand is this. You see, you will contradict yourself. Теперь, если ты понимаешь все о просветлении, уже не можешь сказать: а вот это я не понимаю, потому что это уже противоречие. You cannot say I understand enlightenment, but I don't understand anything else. What? You cannot say I understand enlightenment, but I don't understand anything else. Ну, нельзя сказать, я понимаю просветление, что такое, а все остальное не понимаю. You cannot put together enlightenment and confusion. It's impossible. То есть или замешательство, или просветление вместе как бы не бывает, и то и другое. Я не слышу. Вы извините, но people просто отсюда не anxiety. Слышно. Can she ask a question? Yeah, yeah. But I cannot hear you. Could you? Then shout. Вы просто сказали пример. Насколько я поняла, со своей женой, да? Но что вы можете, ну то есть это как пример, что вы можете развестись, но как бы с родителями ведь не разведешься, вот, и нельзя. So just now you made an example, and as far as I understood, this example is about your wife. No. And it's the point is it's personal, it's just. It can be anybody. It's, the point is that you can get divorced with your partner, but you cannot divorce with your parents. You can even get divorced with yourself. Да можно развестись и с родителями, даже с самой собой можно. That's the first document that you must sign. Но на самом деле это самое первое свидетельство, которое стоит получить. I am getting divorced from this. I am. Я такая-то развожусь с этой самой собой. I am getting divorced from myself, from this idea that I am the body. Я развожусь с идеей, что я это вот это тело. From this idea that I am a separate entity, that I have separate independent existence. Я прощаюсь с идеей, что я это тело, что я обладаю индивидуальным существованием, независимым ни от кого. You get divorced with yourself, and that's it. You are divorced from everything, everyone. Если ты разведешься с собой, ты разведешься автоматически со всем и с каждым. Free. И будешь свободной. See, to be single is wonderful. И быть одной, быть одиноким, это супер. I mean, not in this context. Don't take me wrong. Ну как бы не в том самом контексте. Поймите меня правильно. Because if you take literally what I'm saying, tomorrow is going to be like a massive divorce going on here. То есть, если меня буквально сейчас воспримите, то завтра у нас тут все придут разведенные. Because Caesar, yeah. Caesar says that to be single is fantastic. So. Цезарь мне сказал, что быть без никого, а одному — это здорово. Вот поэтому тебе пока. Быть одному, наверное, конечно, может быть и здорово, но я думаю, многие сталкивались с такой проблемой, что...
условно говоря, начиная заниматься там практикой или еще чем-то, на внешний план, на внешнем плане выходит, что возникают конфликты вот, ну, с близкими людьми, с родителями, допустим, да? Ты с ними действительно не разведешься, никакую бумажку там не подпишешь. И вот что действительно, не знаю, я или мы делаем не так, если возникают вот такие проблемы? И как избежать этих проблем? Что, ну, в каком именно аспекте с собой работать, чтобы этого не было, собственно говоря? Сгладить эти углы как-то каким-то образом, я не знаю. The question is, I think that me and many people experience same thing. After starting practicing something, meditation or whatever, relatives can have like negative reaction. Oh yeah, oh and, yeah. And the question is how to deal with that? What can I do by myself? Do you have to deal with that? Неужели вам обязательно как-то с этим справляться? Что-то с этим делать? С этой негативной реакцией? Ну, это причиняет определенные какие-то... ну, душевные переживания. Все равно не всем так просто сказать, вот, я это там... Меня нет, я нет, эго нет, ничего нет, все умерло. Вот, мы же остаемся в социуме, в конце концов. Like anxiety comes because of the reaction, and I cannot just so easily say I'm not the body, whatever. Because you want to control the reactions. Дело в том, что возникает желание, ожидание определенной реакции с их стороны. They feel bad, you feel bad. И они себя чувствуют плохо, вот берут и чувствуют, и тут плохо тебе. You don't want them to feel better, you want to feel better. И на самом деле тебе хочется не чтобы родителям было хорошо, чтобы тебе было хорошо. And it's going to happen when they feel better. И ты думаешь, ну вот когда им будет хорошо, тогда и мне будет хорошо. So you do something, you're not doing for them, you do it for yourself. So this becomes a selfish behavior. Но получается, ты что-то начинаешь исправлять, только чтобы самой чувствовать себя плохо. А это эгоистичное действие. То есть ты делаешь это ради себя на самом деле. In reality, your only concern is yourself. Excuse me? In reality, your only concern is yourself, not your parents. То есть на самом деле тебя заботит только ты сама. Но если со стороны их агрессии много. After 14 years, my parents are beginning to understand what is it that I'm doing or talking about. Смотри, прошло 14 лет, и только сейчас, наконец-то, мои родители потихоньку начинают понимать, чем я занимаюсь и о чем я говорю. What is it that you're talking about? Так, о чем мы здесь говорим? Чего ты тогда хочешь? Jesus, you're a globetrotter. Excuse me? My partner, you're a globetrotter. Globetrotter. Running all over the world. А мне мои родители говорят, ты как лягушка-путешественница, по всему миру катаешься. Now they are beginning to understand what is it that I'm doing. И они как бы, ну чего ты, то там, то сям, вот это вот непонятно, как по всему миру носишься. И только сейчас они понимают, почему, чем я занимаюсь. Why don't you come back home and live a proper life? И они меня все спрашивали, ну когда же ты вернешься домой, будешь жить нормальной жизнью? And get a proper job. Пойдешь на нормальную работу. Oh, what is that? Что они имеют в виду? What is a normal life? What is a proper job? Что такое нормальная жизнь? That's an idea. Что такое нормальная работа? Это всего лишь идеи. I'm supposed to behave in a particular way. И я должен себя вести определенным образом. And I can't. А у меня не получается. Я тоже. I can't. Не получается. But if you try to do something about it. И если ты попытаешься что-то с этим сделать, you're gonna kill yourself. Ты сама себя убьешь. You're gonna kill yourself. Пока что они хотят меня убить. Why? Почему? Because then you will try to make people happy. Excuse me? You will do things to make people happy. Потому что ты начнешь делать что-то, чтобы сделать счастливыми других людей. But what you do will not make you happy. Но ты будешь это делать, и это не сделает тебя счастливой. And that's a very expensive price to pay. Но понимаешь, это очень дорогая цена, свое собственное счастье, свое спокойное состояние ради спокойствия других. Because it may imply the rest of your life. Потому что, возможно, придется платить всю оставшуюся жизнь. Does it make any sense to you? You are happy, and me, I am terribly unhappy.
Ну, это вообще имеет смысл. Вот вам хорошо, а я просто совершенно несчастна. For as long as you're happy, everything is okay, no? Ну, главное, чтобы вам было хорошо, а ладно, я тут уже как-то пострадаю. It's quite simple. Это же просто. If I behave in a funny way and you get angry, that is your baby. Смотри, если я себя непонятно как веду, а ты злишься, то это твой ребенок. Don't, I won't change those nappies. И я не буду менять эти пеленки. You take care of that baby. Ты сама должна позаботиться об этом ребенке. See, this is your own, this is your immaculate conception. Вот, потому что это зачатие произошло от тебя. Mm? You take a blood sample, compare the DNA with my blood and the boy, and you will see that it's not mine. Ты можешь даже сдать анализы этого ребенка на анализ ДНК и увидишь, что не от меня этот ребенок. I'm sterile. Sterile? Steril. Я вообще стерильный. So I can't produce children. I can't produce this kind of stuff. Вот, то есть я не могу делать детей и всякие такие штуки. There is no one to blame here. Здесь вообще нет никого, кого можно обвинить. Not even yourself. It was an accident, a cosmic whoops or something. Даже саму себя. Это вообще было такое космическое происшествие. Космический упс. Oops, I forgot my true nature. Ой, забыла, кто я. It's just like that. It makes no sense. I'm repeating this. It makes no sense, but... Ну, как бы вот раз, так и произошло. Все забылось. Истинная природа. Ну, как бы смысла нету. Звучит глупо. Но так происходит. And then, oops, I found myself. When was I lost? Ой, нашла себя. А что, я когда-то меня здесь не было? Always, it was always there. Всегда была. It never disappeared, therefore it can never appear. It has been all the time there. Никогда никуда это не пропадало, поэтому оно не может появиться. Всегда есть здесь, сейчас. Спасибо, я основную okay. идею для себя поняла. I got the main point. Thank you. Yeah. Were you here last time? А вы в прошлый раз были? Yeah, I think I remember your face. Yeah. Кажется, я вас помню. Microphone to my... Цезарь, я хочу поблагодарить тебя за еще июльские тоже какие-то вот те сатсанги. Что-то произошло тогда с этим телом как бы. И после сатсанга с тобой у меня было такое ощущение, что я просто влюбился. Cesar, I would like to tell you thank you, especially for the satsangs in July. Something started happening to my body, and actually I was feeling myself like I fell in love. И, а в кого влюбился не было, вот в чем дело. And the thing is that was no, that there was no nobody with whom I fell in love. There was just love. That make me feel better. Это меня успокаивает. I am occupied. Я уже занят. I am in fashion. I am occupied. I'm joking. I'm not occupied. Ладно, я пошутил. Я не занят. Occupy Caesar. Займите Цезаря. No. Цезарь не занят, занимайте.
И это влюбление было какое-то время, продолжалось. And this fell in love was there for some time. Okay. Куда бы я ни посмотрел, везде влюбляние просто. And it was, you know, like a process, constant falling in love, and wherever would I look at, I would fall in love. А потом как-то это все успокоилось, и ты уехал в Питер, и что? Then this fall in love come down and you left. You left to St. Petersburg. И я помчался выяснить, что это такое вообще. Помчался? Да. Ну и сразу и билет появился, и место мне как бы нашли, и все как бы. В Питер. Да. And I decided to find out what was that. So I got my tickets and I went to St. Petersburg. Go on. Потом еще. Go on, I'm listening. Я с вами. Что-то потом стало все время проявляться постоянно. И как бы все мои медитации, все там всякие, кто я, там, и все улетело прочь, там, и я даже не мог к этому вернуться просто. And after that, all my meditations and who am I questions dropped, and I even couldn't do it anymore. Там по случаю, да, в Москве как раз в это время был Мадукар тоже это. By accident, Madhukar, you know, one teacher, was, and then by accident was in Moscow. Was in Moscow. By accident? Yes. By accident. So, as I couldn't do any more meditations and self-inquiry. At the same point, Мадукар was in Moscow. Да, и это я увидел в его глазах. Я вообще не мог. And I saw that in his eyes. Ah, very good. Классно. Did you see it in yourself? А ты видишь это в себе? Have you seen it in yourself? Ты это видел в себе? That's the question. Вот в чем вопрос. Увидел ли ты это в себе? Вот это стало являться, и я стал пропадать. That started to happen, to appear, and I started fall out. Fall out of where? I'm trying. Откуда выпадать? Куда? Что? Откуда выпадать или куда? Ну, я как личность стала как бы менее важна, чем кто. В смысле пропадать? Ну, я как личность стала как бы менее важна, чем то. Вот так. I mean that my personality, me as a person, started to disappear from time to time, and the importance, the meaning of this personality became less than that. He uses the word that for, I think, for this
No, I don't understand. It's not clear to me. You cannot see light in anywhere unless you see it in yourself. Otherwise, it's just a mental projection. Maybe because it's associated with somebody you appreciate a lot. I'm not saying that Madhukari is or not. I'm not concerned about that. No? Увидеть свет может можно только тогда, когда этот свет есть в тебе. Поэтому и как бы я и спросила, ты в себе видишь эту любовь? То есть я не говорю, что там в глазах Мадукара не было любви. Вот, ну, может быть, там что-то перепуталось, но вообще я как бы не понимаю, в чем суть, ну, о чем ты спрашиваешь. Anyway, what is the present condition? What present? Anyway, what is the present а condition? Because all that is gone, is past. Что сейчас? Что происходит сейчас? Какое состояние сейчас? Потому что в любом случае все то, что было, оно было, это прошлое. What is the present condition? Что сейчас? Ну вот сейчас как бы возникает как осознанность, я не знаю, осознавание. То есть now awareness happens. Awareness takes place. Awareness is always taking place. Осознавание всегда есть, оно всегда случается. Maybe there is a recognition of that fact. Возможно, есть осознание факта того, что есть осознавание. Mm-hmm. Ну, да. Maybe. Так точнее. Так точнее. Yeah, it's more exact to put it like this. Okay. No, that's fine. Хорошо. И иногда вот как бы вот просыпаюсь, и идет как-то какое-то созерцание, вот я не знаю, есть-мости или что это вообще, что это такое, не знаю, как это назвать. Извините, when I wake up, there is just meditation, contemplation of what is, and it's just isness, even mm-hmm. I don't know how to call it. Mm-hmm. Just contemplation of isness. I know what you mean, yeah. Я знаю, о чем вы. Know by your words. No, not by your words. Не по словам, но я понимаю, о чем вы, что вы имеете в виду. А, ну, как бы упоминается, вот ты сегодня упоминал, что есть типа вот состояние глубокого сна, ты тоже как бы есть это какое-то, ну, не присутствие, а что-то, то, что как бы знаешь, что ты спишь там. Извините, я не понимаю. Состояние глубокого сна есть, ну, как бы вот это... То осознавание, как бы самое, что ни на есть, что я есть на самом деле. Today you mentioned about the state of deep sleep. This experience of a deep sleep. Is it that awareness, the absolute? Yeah. Да, это то. Is to experience what is, accompanied with the same piece of deep sleep. This is it. То есть оно. То самое, о чем здесь идет речь, это тогда, когда во время всего того, что есть в проявленном, переживается, испытывается тот же покой, та же ровность, которая есть в состоянии глубокого сна. When what is not perceived as being separate from oneself, whatever is experiencing peace. Когда все, что есть, не воспринимается отдельным от себя, тогда все, что есть, воспринимается, проживается спокойно. Even restlessness can be experienced in peace. Даже беспокойство может переживаться в покое. Even death can be experienced in peace. Даже смерть может переживаться в покое. Я не, этот, as soon as you notice what's going on here, как только ты замечаешь что-то здесь,
If it's not practical, it cannot survive. Тогда, если оно не имеет практического прямого отношения к действительности, оно сразу же отпадает. No, you know, because I think that. Но ты знаешь, а я думаю, что. I'm so angry with you because I. Я так на тебя злюсь, потому что. Oh, I want to get enlightened because if I get enlightened, I. Я хочу просветлеть, потому что когда я просветлею. I'm doing it in a loud voice. I'm doing it in a loud voice, but this сейчас is. Я это проговариваю вслух, но это замечается, когда оно вот тут. And this I means body. Под вот этим я имеется в виду тело. When you see this I, which means body, it stops. Когда ты замечаешь это я, как тело, оно исчезает. Вот то, что проявляется, вот эта естьность, это эго. То, что проявляется из глубокого сна, когда ты вот мгновенно переходишь, это естьность, это эго или это что-то? Или это что-то? То, что проявляется из глубокого сна. Естьность, когда ты просыпаешься, вот только еще мысли, ничего нет, вот естьность появляется. Угу. Вот это эго или это что-то? After the state of deep sleep, when you wake up, this isness, is it ego? No, isness is not ego. Естьность – это не эго. Isness is isness. Естьность – это естьность. Identity with isness is ego. А вот отождествление себя с естьностью – вот это эго. Because when you identify yourself with the body, now you are under the impression that you are a separate, independent entity having autonomous existence. Потому что когда ты отождествляешь себя с телом, то у тебя создается впечатление, что теперь ты некое отдельное существо, которое обладает независимым автономным существованием. Ego is identity with form, that's all. Эго — это всего лишь отождествление с формой. Ego means separation. Ничего более. Sense of separation. Эго означает чувство обособленности. Sense of individuality. Чувство отделенности, индивидуальности. Просто иногда бывает тоже вот после глубокого сна как бы идет созерцание вот того, что вот есть. И потом мгновенно тоже попадание опять в глубокий сон. Sometimes in the middle of deep sleep what happens is awareness and contemplation of everything what is. And then again deep sleep. Deep sleep, then meditation or contemplation of what is, of this isness, and then deep sleep. I think what he means is sometimes he's in deep sleep, but he's not aware of anything. And then there is awareness that there is nothing. And then. So do you mean that you are aware even of a sleep? Как бы сейчас он пытается понять, что ты имеешь в виду. Ты имеешь в виду, что у тебя такое бывает, что в состоянии глубокого сна происходит понимание и четкое осознавание, что это состояние глубокого сна. Нет ничего. Правильно? Нет, ну такое тоже бывает, но не это я имел в виду. Непонятно просто что имеете в виду. Просто вот просыпаешься из глубокого сна, возвращаешься, то есть в естьность еще нет ни мысли, ничего. И то есть как бы идет созерцание вот этой вот так, естьности. А потом опять глубокий сон. А потом сон. Опять, да, вот мгновенно просто впадание в глубокий сон. Вот что? И вопрос? Где истина? То истина или то истина? No, he said that he didn't mean that. He meant that sometimes there is a state of deep sleep. Then he wakes up and there is only observation of isness. Then he falls asleep again and deep sleep. And the question is, what is the truth? Deep sleep or this observation of isness? Both experiences one is the truth. Когда и то, и другое. Переживается без чувства разделения, вот тогда истина. Because deep sleep is also isness. Потому что глубокий сон — это часть того, что есть. Это тоже естьность.
So the recognition of isness has not been separate from the recognition is truth. И когда происходит узнавание, что естьность не отдельно от осознавания естьности, вот это истина. You can say, no, that there is the ocean. Ты вот можешь сказать, вот океан. I said, no, there is waves, you know. А я скажу, нет, это не океан, это волны. No ocean, no waves, no ocean, no waves. И будем так, нет океан, нет волны, нет океан, нет волны. And somebody came, you both are fools. Кто-то приходит, третий говорит, да вы оба дураки. There is neither ocean nor waves, this is just water. Это и не океаны, и не волны, это вода. Awareness or manifested or manifestation. What is the truth? Both? Непроявленное и проявленное. Что истинное, то и другое. All is truth. Все это истина. Even the lie is truth. Даже ложь. Because the lie is told by the truth. Потому что ложь рассказывается истиной. I am Caesar is a lie. Я Цезарь — это ложь. That happens in truth. Которая происходит, имеет место быть в истине. What is not truth? That's the question. Так вопрос, есть ли что-то, что не является истиной? Спасибо. No, wait, okay. Maybe one question from the. Из интернета. Цезарь, почему, когда идешь на сатсанг, то наполнен вопросами, хочется узнать и то, и это, и много чего еще. А когда приходишь, то все утихает, и вопросы перестают быть важными. Что происходит? Почему так? Просто хочется быть с тобой рядом и наслаждаться твоим присутствием. А когда попадаешь в метро, то вопросы опять возникают. The question from internet, Siza, why when you are going to satsang, you are full of questions and you want to find out this and that. You want to find many things. And then when you come to satsang, everything comes down. There are no questions. All your questions are not important anymore. Why it what happens here and why is it so? I have no idea. Почему так происходит, почему так, понятия не имею. I know that it happens. Знаю, что происходит. And still is just, there is just desire to be nearby, to be near you, to, that's the way to get it is. Pleasure from your presence. Yeah. Because when I get into the metro, all the questions come back. Don't go to the metro. Try the trolleybus tonight. Ну, если в метро возникает вопрос, ездите на метро, попробуйте на троллейбусе. It happens like that. Ну, так случается. It happens like that. It's like you are like a chariot full of apples. Вы знаете, вы как повозка с яблоками. See, and then somehow a little door is open. Click. И каким-то образом маленькое там какое-то окошечко, что ли, на этой повозке открывается. And while the chariot is moving, all these apples are falling out of it. И яблоки одно за другим, пока повозка едет, начинают выпадать. And when the chariot reaches the
arriving point is empty of apples. И когда повозка приезжает в пункт назначения, она пустая. What is it? Ничего не поделаешь. And they come back because they are not completely all these tendencies and ideas and beliefs and doubts and mental projections and all sort of identifications are not completely destroyed, and that may take some time. И вопросы возвращаются. Почему? Потому что все эти склонности, привычки, привязанности, тенденции, идеи, представления, они еще не сжиты полностью, они еще не исчерпаны. И на то, чтобы все это ушло, требуется какое-то время. It takes sometimes. Просто нужно время. Иногда нужно. One day, one year, 10 years. Бывает нужен один день, бывает нужен год, бывает 10 лет. You can call it grace, you can call it magic, you can call it, it doesn't really matter. Be happy with the fact that you come here. See, when you are coming here, you are grounding yourself in your true nature. You don't even know it. Неважно, как это назвать, милость, волшебство, какая разница. Когда вы сюда приходите, вы, может быть, даже не понимаете, но вы укореняетесь, вы как бы соприкасаетесь с истиной. Some of you may be already awake and you don't even know it. И кто-то из вас, может быть, уже имеет место пробуждение, вы просто сами этого не замечаете. If you are paying attention to what I'm saying, you are not thinking, that's awakening. Если вы внимательно слушаете то, что я говорю, и при этом не думаете, не обдумываете, вот это и есть пробуждение. Congratulations. Yes. Да. Что вот этот, самое интересное, что вот этот вопрос из интернета, это практически то, что я хотела сказать. The most funny thing that this question from the internet is exactly what I wanted to say. Очень сложно что-то запланировать. Только появляется какая-то мысль, и она уходит, появляется следующая, и вот так вот ехать на сатсанг, не ехать на сатсанг, выйти на стул, не выйти на стул. It's very difficult to plan anything because thoughts, they change each other very fast. And then it's like, in my case, it's like, shall I go to satsang? No, I will not go. Shall I come up to the chair? No, I will not. And it's going on endlessly. Ну, на самом деле, это не мешает мне быть счастливой. And anyway, it doesn't prevent me from feeling happy. На самом деле это похоже на чудо. It looks like a miracle. Tell me one more again. What to do? Come for as much as you need. Welcome. This is for free. I'm not charging you for this. You can come anytime. Ну что ж поделать? Я всегда рад тебя видеть. Вход бесплатный. Можно приходить в любое время, сколько хочешь. This is my payment. Это моя плата. То, что я беру взамен. You are my salary today. Сегодня ты моя зарплата. You are my budget today. Мой бюджет на сегодня. I am not against or in favor of anything. It just doesn't come from here to set the price. Not even a suggested price. I don't know why. It just doesn't happen here. Это не так, что я за что-то или против чего-то. То есть дело в том, что я отсюда просто даже не чувствую, что можно назначать какую-то рекомендованную цену или минимальную цену. Ну вот не происходит так, поэтому нет никакой входной платы. There are people here that even have to beg for money to come here or to beg for a place to sleep or food or whatever.
How can I tell them? No. You first you put your money in the box, then you come here. Некоторые люди здесь, я даже знаю их, они должны как бы одалживать или просить у кого-то деньги на билеты, чтобы приехать сюда, просить помощи с поселением здесь. И, ну как я, зная такие случаи, могу говорить сначала поклади какие-то деньги в коробочку, а потом проходи. I discovered a medication for AIDS. You have AIDS? They said, no. You have money? I give it to you. Otherwise, you die. Это все равно, что если я открыл какое-то лекарство, средство от СПИДа, и вот оно у меня есть, а у тебя СПИД, и я буду говорить, ну денег-то у тебя нет, поэтому убирай себе. It doesn't make any sense to me, honestly. То есть, ну как бы, я не вижу в таком смысла. People say, no, we charge because you have to. If you don't pay, you don't appreciate me. Who is this me who's looking for appreciation? Люди иногда говорят, ну нужно взимать плату, потому что если деньги не собираются, то люди просто не ценят. А кто этот я, которого должны оценить люди? If you value what I have to say, okay. If you don't, also okay. If you value. Если то, что ты хочешь сказать, ценно, прекрасно. Если оно не ценно, ну тоже хорошо. You get enlightened, fantastic. You don't get enlightened, fantastic. Получили просветление, здорово. Не получили, тоже здорово. See, I do my best, and I don't know how it's going to be the outcome. Я делаю все, что могу, а каков будет результат, я никогда не знаю. So far, so good. Ну, пока неплохо получается. Right. Yeah. У меня и не было. I don't remember Ramana Maharshi dressing nicely so he can look better in videos, so he can create a bigger impact in the audience. Я вот не припоминаю такого, чтобы Рамана Махарши заботился о том, чтобы более красиво выглядеть на видео с целью того, чтобы видео было более популярным и полезным и познавательным. Basically naked. Он был почти обнаженным, голым. Сейчас у меня стало так много всяких эмоций, и иногда я себя неудобно чувствую из-за того, какие они. Сейчас сильные. Вообще или конкретно сейчас? Сейчас это где-то примерно год. Ну, и сейчас конкретно тоже, конечно, столько людей. И я не знаю, что делать. Я ничего не делаю. Я не понимаю вопрос. Я немного себя неудобно чувствую. Recently, since like one year and even now, I feel many strong emotions and I feel myself uncomfortable, especially surrounded by people. And yeah. I asked it if it's recently or just now. She said even now it's like that. Yes. Да. Yeah. Even things can get even worse after a glimpse of this recognition. После проблеска узнавания, после вспышки осознания, все может стать даже еще хуже. No? So why did I go to satsang? I feel even worse now. Так зачем я вообще ходил на сатсанг, если сейчас мне еще хуже? More emotions, more thoughts, less, more dreams, less sleep. Oh God. Еще больше эмоций, еще больше ощущений, еще больше всяких сновидений. Спать не могу. Sometimes I give the example. No? This is. Иногда я вот такой пример привожу. Take this out. Вот это вот
снимается. The water cannot stay here, it will evaporate. И вода не может здесь остаться, она испарится. So a moment of awakening does this. И что происходит в момент пробуждения? Вот так вот. Бабах. See? And it disappears. In this case it disappears. И исчезает. You cannot put it back. Нельзя закрыть обратно. Now this is going to start, see, coming to the surface. See? Тогда вот это вот все начнет подниматься на поверхность. See? A little bit today, see? A little bit tomorrow, see? A little bit later. И вот так вот. A little bit of anger, a little bit of fear, a little bit of, I don't know, whatever it is, stress, a little bit of jealousy, a little bit of pride, you know, until this is completely empty. See, and the game is not over until this is completely empty. И немножко сегодня, немножко завтра, послезавтра, немножко злости, немножко ревности, немножко обиды, немножко страха. И вот так по чуть-чуть оно изливается. До тех пор, пока не остается совершенно пустым, пока не опустошается полностью. И игра, она не заканчивается, пока все не выйдет. Все не уйдет. And it is after awakening, not before, after. И все это начинает происходить после пробуждения, you а may, не то. You may even notice emotions and feelings and thoughts and intentions and desires that you didn't even know that you were capable to have. И, возможно, ты даже споймаешь себя на том, что у тебя такие желания, такие эмоции, такие мысли, которые ты вообще думал, что ты не способен на такое. But if you just leave them alone, но если ты будешь оставлять все это как есть, you just witness them. Просто оставайся свидетелем этого. Harmless. Они не будут причинять тебе вред и боль. They don't express themselves, they don't become actions. Они все это не будет выражаться и выходить наружу и превращаться в действие. They don't reincarnate, one can say. То есть можно выразить, можно так сказать, что такие вот мысли, эмоции и так далее, они не перевоплощаются. What reincarnates are tendencies. Перевоплощения обретают склонности, тенденции. Basically, the tendency to run after a particular object in order to be in peace, that's all. В принципе, это все сводится к склонностям, к тенденции гоняться за каким-то объектом, чтобы получить покой. Run after or away from. То есть ты или гоняешься за чем-то, или чего-то избегаешь. And this is the part of awakening that nobody likes it and nobody wants is willing to go through. И вот это такая часть пробуждения, которая никому не нравится, никому не хочется все это испытывать. Until you realize there's nothing that I can do. Но вот это вот нежелание, сопротивление или возражение, оно присутствует до тех пор, пока не становится ясно, что ты ничего не можешь сделать. But to feel exactly the way I feel and to think exactly what I'm thinking. Ты не можешь чувствовать себя по-другому. Ты не можешь иметь другие мысли. Чувствуется то, что чувствуется. Думается то, что думается. Okay. What else? Что-нибудь еще? Спасибо. Пожалуйста. Thank you. If you have to come to satsang, come. Don't stop. Если Why not? Хочется Don't еще come. Приходить на сатсанги, пожалуйста. Why not? I'm still coming, eh? Я же все еще прихожу. You cannot get tired of this. От сатсанга невозможно устать. Impossible. Это невозможно. I'm still listening the same thing coming through this, even myself. Одно и то же я слушаю снова и снова, а сейчас только это исходит из от меня самого. To be honest, I'm not talking, I'm listening. Если честно, я вообще-то не разговариваю, я слушаю.
These words are coming and see them how they come. I'm listening as they come. Слова приходят, и я слушаю, как они выходят. What is it? Say hi to the camera. Что все? You also have some chocolate. When you talk and when you listen to yourself, from where does it come from? What a question is that? You know the answer. Что за вопросы? Ты же знаешь ответ. From the same place that your question is coming from. The answer is coming from the same place that the question is coming from. Ответы приходят из того же места, откуда произошел твой вопрос. You know that by now. Да ты уже знаешь. At least intellectually. Ну, по крайней мере, интеллектуально. At least there must be an understanding that, or at least in your memory must be this explanation that whatever it is, it comes from silence, it stays in silence, it's recognized, experienced by silence, and melts away in silence. То есть, по крайней мере, в твоей памяти уже отложилось это понимание, что все, что происходит, оно появляется из тишины. Оно осознается тишиной, переживается тишиной, проживается тишиной, и оно исчезает в тишине. Yes. У меня такой вопрос, вот пока будет еще потребность в сатсангах, да, вот пока ум там, ну, уходит все. Цезарь в прошлый раз говорил, что надо быть, ну, полным сосудом без трещины. Ну вот что он имел в виду? Это вот. Ну чтобы сатсанг эффективнее, как бы, да, вот для тебя прошел, что надо быть, ну, в Питере говорил, ну, сосудом без трещины. While still there is a need to attend satsang, while still there is a mind. Why? While there is a need to attend satsang and something to go through, you in St. Petersburg you said that while this process you must be a container without any cracks, full containers without any cracks. Mm. Otherwise, something what you get here in satsang can leak. And she's asking, what did you mean by this analogy? Well, same thing. You see, you don't remove here. You open a hole here. Click. No, but she said that you must be whole without you must be without any crack. No. Без трещин ты должен быть. No, there must be. No, I never said that. Like. Я так никогда не говорила. It doesn't. No, it doesn't sound. Там Лена переводила. Maybe misunderstood, perhaps. Может быть как-то. Что нужно быть целым сосудом без трещины. Да, да, что он, ну вот, когда целый сосуд, он на тех. That really you must be a vase like this, whole without any crack, and then you can be full of this knowledge and point it towards you. She said that it was like this in St. Petersburg and. Oh, right, I said that. Okay, but now that's a quotation, no? Mm-hmm. And what did you mean? I don't know. I don't understand what you're trying to say. It's not clear for me. То есть о чем понятно? Я спрашиваю ваш вопрос. Что ты имел в виду, Цезарь, под этой аналогией? Цезарь говорит, я не знаю. Pay attention. Best payment. Pay attention. Просто направь свое внимание. Будь внимательна. Pay attention.
Будь внимательна. The rest is a byproduct of this. То есть все, что от тебя требуется, это внимание. Все остальное будет производное. Now people here that couldn't care less what I say. Здесь некоторые люди, которым вообще не важно, что я говорю. They are not interested in what I have to say. Вообще. И они даже не интересуют, о чем я. They come here, the mind keeps quiet, that's enough. Они сюда приходят, ум молчит, им этого достаточно. And that's enough, that's it. Ну и а что еще? Что еще нужно? What to do? Ничего не поделаешь. Even what I'm saying makes no sense anymore. They just sit there quietly. Для них даже не имеет смысла мои слова. Они себе сидят тихонько и все. They're very lazy. They're making me work. Caesar, you do the job. I sit here and do nothing. Они на самом деле очень ленивые, заставляют меня выполнять всю работу. Такие, Цезарь, ты вот за меня там работай, а я буду сидеть и ничего не делать. Okay. Ну ладно. No problem. Нет проблем. My pleasure. С радостью. That's him. Все? Все? Окей. Нужна ли семья просветленному человеку? Ведь он и так счастлив. An enlightened being, does he or she needs a family? Because enlightened being... It doesn't need it, you can have it, no? Ну... Не так, чтобы нужна, но у него может быть. Я сказала на русском? Latin B doesn't need anything, it has everything, because all this belongs to him. Вопрос еще раз. Нужна ли семья просветленному, ведь он и так счастлив? Цезарь отвечает, у него нет необходимости в этом, тем не менее он может обладать всем, что есть. I have my children, I have my parents. У меня есть дети, родители. Still we are in touch, we have one fantastic relationship. Мы всегда на связи, у нас прекрасные отношения. Sometimes it's not that fantastic, but still it's a relationship. А иногда не совсем прекрасные, все равно есть отношения. Life goes on. Жизнь продолжается. Can't escape life. И ты не можешь убежать от жизни. Your friends, your family, the traffic, the moon, see? От жизни, от друзей, от пробок, от луны. They may not understand me. Ну, семья, может быть, меня не понимает. That's okay. Ничего страшного. As long as I understand them, everything is fine. Пока я их понимаю, все в порядке. One more? See, you know what the funny stuff? Знаете, что самое забавное? That in reality, if you're awakened or not, it doesn't really matter because. Что на самом деле не важно, просветленные вы или нет. Нет никакой разницы. At the end of the day. В конце концов. You don't give up your friends or your job or your family or no. You give up your ego, your sense of separation. Не нужно отказываться от семьи, от друзей, от работы. Нужно отказаться от этого я, от чувства индивидуальности, от чувства обособленности. I still spend time with my children.
I still. Normally, friends and family give up you. Yeah. Ну да. What to do? Ничего не поделаешь. Good thing they leave you alone. They leave you alone, then you're free. Оставляют тебя в покое. They lose hope and then they start telling you things and. Они теряют надежду всякую и перестают тебя мучить своими комментариями. I still visit my children. They live in Spain. I go there once, twice a year, as much as I can, and I still am trying. I'm taking care of, as a father, financial things, university, whatever. Still, emotional support, guidance, advices, or just fun, whatever it is. This goes on happening without anybody, without an understanding that nobody is making it happen. Все еще происходит общение с детьми. Я езжу к ним один раз или два раза в год. Я поддерживаю их материально, там, плата за университет и так далее. Я поддерживаю их эмоционально. То есть, когда я с ними, мы можем как-то развлекаться. То есть, все происходит так, как обычно, но при этом всегда есть понимание, что нет никого, кто все это совершает. Эта девочка прошла сейчас не просто так, это вот. Это. This little girl, she passed. Это то состояние, о котором я мечтаю. This little girl, she passed here, and it was not an accident. Her state, her condition is what I'm dreaming of. Да. It's like, excuse me, I'm going there. Okay, you go. Извините, вот она, я прохожу здесь. Ничего не поделаешь. Ничего личного. And you see, oh, okay, you want to go there. Это чудо воплоти. Но ты ее замечаешь, убираешь ноги, пропускаешь. Я вам очень благодарна за то, что я здесь, потому что, сидя здесь, освободилась от большого страха, от большой загруженности ума, головы, мозгов. Thank you so much to you, because being here, I got rid of fear and from lots of heaviness above. Это все, для чего я сюда хотела прийти. Что? Это все, для чего я хотела быть здесь. And this is exactly why I wanted to be here. В жизни у меня две крайности. Внутренние большие эмоции, с которыми я не могу выразить наружу, и мысли, которые только видишь, как они тебя долбят, долбят и долбят. In my life, I experienced two extremes, very strong emotions inside, and I cannot express them. And the other extreme is endless stream of thoughts, and these thoughts torturing me, they're like hitting me. They are not hitting you. Они тебя не долбают, мысли эти. No, they are doing nothing to you, honestly. Мысли тебе ничего не причиняют, честно. Thought cannot touch you. Мысль не может к тебе прикоснуться. Я отождествлена с ними. Точно так же, как и эмоции. Они тебя не затрагивают. You are torturing these thoughts. Это ты бьешь, долбаешь эти мысли. Using other thoughts. С помощью еще одной мысли. Thoughts are there. Есть мысли. And I don't want them to be there. I want them to go. Get out of here. Leave me alone. Я не хочу, чтобы были эти мысли. А ну убирайтесь
отсюда, сколько можно, столько мыслей. This reaction is the torture. И мука, страдание вот именно в этой реакции. Leave them alone, they're just thoughts. Оставь мысли, как есть. Мысли же — это только мысли. Один человек мне советовал останавливать их волевым усилием, да. И я Извините. Чувствовала, что это вообще один человек, ну, как бы так я ему доверяла. Он мне предложил останавливать мысли волевым усилием, но из этого вообще ничего не получалось. One person who was I trusted this person very much, and he advised me to stop stream of thoughts using willpower. I tried, but it didn't work. Willpower. Сила воли. You can even realize this truth with a mind full of thoughts. Истина может быть постигнута даже при уме полном мыслей, когда очень много мыслей. Но то состояние, которое у меня сейчас, это что-то невероятно. That's what I'm saying. All this is very romantic. But the condition where I am now, it's something incredible. Mm. Я об этом и говорю, что это все очень поэтично, романтично. That's different, isn't it? А вот это уже другое. See, there's nothing romantic about it. Ничего в этом жесте не было романтичного. Nothing. Ничего такого. See? Это стеснение. А это совсем не романтично. You cannot even bring the tone of the voice back. You cannot even bring the tone. Or your voice back, теперь the romantic ты даже one. Не можешь скопировать этот свой романтичный тон. This is real. Вот это настоящее. The previous one was kind of a... Вот такая — это настоящая, а то, что было до этого... A pretending. Kind of a pretending, unconscious. Это было такое неосознанное, ну, притворялась неосознанно, делала вид, что ты какая-то. But this one is... А вот это другое совсем. Нет романтика. С этих пор никакой романтики. А как избавиться от этого? How to get rid of it? А как избавиться от стеснения? You know, I feel, how do you say it, confused? No, I feel embarrassed. I feel shy sometimes. How to get rid of that? To get rid of what? Shyness. You notice that, you get rid of that. Замечаешь стеснение и избавляешься. You, as soon as you notice the pretension and your identity with it, it goes away. То есть как только ты замечаешь, что есть стеснение, оно уходит. As soon as you notice that you're trying, you are no longer trying, you stop trying. Как только ты замечаешь, что ты стараешься, пытаешься, это старание сразу же прекращается. И ты уже не пытаешься. Okay.
Because you can fool everybody, but you cannot fool yourself, you know. Ты можешь дурачить кого угодно, кроме себя. That is for how many years you have been in the world of spirituality? А сколько лет вы находились в мире духовности? 11. Oh, that's okay. It's not that bad. Не так плохо. It can be worse. Могло быть хуже. He's in his 40s. He's in 40s. Спроси у того, сколько он. Piece of cake. То есть ты это так, знаешь. We learned that. Не такой тяжелый случай. Because some gurus teach you how to behave. Дело в том, что мы сами этого набираемся, учимся. Допустим, некоторые гуру, они нам показывают, как себя вести. You must speak with a sweet voice. Нужно говорить нежным и ласковым голосом. And smile. И улыбаться. How can you force that? Как можно это насиловать? Как you можно заставлять that. Это? Can't force that. Невозможно. Can't force that. And then I want to kill you, but I. Мне хочется тебя убить, но при этом я такой весь. I'm just pretending. Но ты же притворяешься. So it's more honest to feel angry and to freak out than to pretend that you are okay. То есть более честным будет не делать вид, что ты такой весь хороший, а злиться, если злишься, а психовать, если психуешь. Spiritual behavior is another form of conditioning. Духовное поведение — это еще одна условность. And it becomes a form of repression. И она такая обусловленность на превращается в метод подавления. So instead of making things better, it makes them worse. Получается, вместо того, чтобы что-то улучшить, такое духовное, когда ты притворяешься духовно, ты только все ухудшаешь. That's it. I'm angry. Full stop. Я сержусь, значит, я сержусь, и точка. It comes and it goes. Ну, пришло, значит, уйдет. You cannot be angry all the time, even if you try. Ты не можешь постоянно быть сердитой, даже если сильно захочешь. Да? Договорились? Окей. Я очень благодарна. Есть время? No, yes, you have 3 minutes to get enlightened. There's plenty of time. У тебя 3 минуты на просветление. Plenty. Как раз я за этим. С головой. Хватит с головой. Я хочу поблагодарить за то, что ты делаешь. I want to tell you thank you for what you are doing. Но у меня всегда существует только один вопрос, когда я на твоих сатсангах. У меня всегда лишь один вопрос возникает на твоих сатсангах. When I'm at your satsangs, I have only one question. Почему сознание ощущает тогда вот именно это тело, а не какое-то другое тело? Why consciousness feels or perceives only one body? No, I perceive everybody one at a time. Сознание ощущает все тела, но по одному. In some cases, sometimes more than once. А бывают такие случаи, когда ощущает одновременно сразу два тела или три.
Without any desire, intention or anything. Но это происходит без желания, без намерения. It may happen. Ну, бывает так. It may not happen. Бывает так случается, что ощущается одновременно несколько оболочек, а бывает нет. So if you can read people's mind and see things elsewhere, that's not a sign of awakening. И когда ты читаешь мысли других людей, что-то там еще видишь, это не означает, что это пробуждение. Psychic powers are not a sign of awakening. Все эти сверхъестественные способности — это не признак пробуждения. А я же сейчас не про это спросила. But my question was not about that. Then. No, I'm just commenting on your question. Okay. Ну, а я рассказываю об этом. Такое пришло, такое рассказал. Why do you want to know more than what you know? Do you want to know more than what you know? Ты хочешь знать больше, чем ты знаешь? That's a form of control. Это еще одна форма контроля. And there is the me. И в этом есть я. Because more I know, things are gonna be better. Потому что чем больше я знаю, тем лучше все будет. Blame me, you don't want to see more. You don't want to. To see more. Ты не хочешь больше. To see. Ты не хочешь больше видеть. Because then you will see more suffering. На самом деле ты начнешь видеть еще больше страданий. Then you have enough with yours. То есть, ну, все вот эти вот выходы наружу, ну, что ты там можешь найти? Ты будешь видеть все больше и больше страданий. Неужели тебе своих не хватает? Then you have enough with your own mind. Неужели тебе не достал свой собственный ум? That you have want to see more mind? Зачем тебе видеть еще чужие мысли, если те, что свои, не достали? It's like to have 7 TVs switch on at the same time. Mamma mia. 70 what? 7 TV switch on at the same time. Это все равно как хотеть смотреть сразу 70 телевизоров там на разных каналах. Who wants that? Зачем? Не зачем. Yes, there is no need. Nobody exactly. wants that. Okay, but what is the nature of your question? А в чем суть вопроса? Суть вопроса то, что когда я задаю себе вопрос, кто я, действительно нет ответа. When I ask myself this question, who am I, really there is no answer. Yeah, that's the answer. Вот это и есть ответ. Да, это я понимаю, что это и есть ответ, что никого нет. Mm-hmm. И я также понимаю, что. But you want to see more. А ты хочешь еще что-то увидеть? Нет. No. Really? No. Честно? Sure, sure. Yes. Then why the question about why consciousness see only through one body or why you cannot see what other people see? Так а при чем здесь был вопрос, почему сознание воспринимает только одно тело и не воспринимает, не чувствуешь сразу все тела? Потому что когда я задаю себе вопрос и не нахожу на него ответа, и дальше слушаю твой сатсанг, о котором ты говоришь, что сознание само не может себя увидеть, так почему это сознание именно ощущает именно это тело, а не какие-то другие тела? Непонятно? Не имеет смысла. Цезарь, у тебя хороший помощник. She put a question and I said she asked it you don't understand and I answer it doesn't make any sense. She cannot translate, she doesn't understand. Просто если это не имеет смысла на русском, то на английском тем более не будет иметь смысла. Your question is why consciousness doesn't see everything? What?
No, it's feeling exactly the same thing there. It is feeling exactly the same thing there. Can you... Сознание переживает то же самое там. It feels bondage there. It feels bondage there. It feels bondage there. Maybe feels freedom here. Freedom here. Сознание испытывает не свободу тут, тут, тут и тут, а где-то может быть свободу. Повторите вопрос, я могу прямо перевести. It is what is experienced in each individual form. Вот что переживает сознание каждую индивидуальную форму. It's playing you, it's playing me, it's playing her. Сознание играется в тебя, в меня, в нее. He's even playing her. И ее тоже. В нее тоже играется. She has a piano here. У нее там пианино. Playing the piano. Сознание играет на ней. На ее пианино. It's true. Правда. Whether it's a mosquito, whether it's a dog or a bird, or it's the same. То есть так и есть. Это одно и то же сознание играет в что бы то ни было. В собаку, в комара, там, в того человека, в другого человека. И все это происходит одновременно. And all this happens simultaneously. А что, оно таким образом развлекается? Конечно. Yes. Да. All at the same time. Все в одно и то же время. All at the same time. Одновременно. All in the same no time. Все в одном и том же не времени. Сплошное развлечение. Сплошное развлечение. Complete entertainment. Complete entertainment. What? Your questions, you mean? What is complete entertainment? Что развлечение? All these thoughts and all these questions and all this? Имеешь в виду вот эти мысли, эмоции, вот это здесь все? Да нет, у сознания сплошное развлечение. Just Natasha, she passed the comment that everything is here to entertain consciousness, and she said so. И нет никакой боли. And there is no any pain. In reality, no. It's only apparent. В действительности боли нет, только кажется, что больно. Мы же ощущаем ее в теле. But we can feel pain in the body. You mean physical pain or emotional pain? Ты говоришь о физической боли или о эмоциональной боли? Эмоциональной боли. Об эмоциональной. Yes. About emotional. Yes, yes, that I know. What's the question? А вопрос? As soon as the interest curiosity about anything goes away, you start feeling happy. Смотри, как только пропадает любопытство, это внимание на с чего бы то ни было уходит, что вот это происходит, сразу радостно, смешно, весело. And as soon as you start thinking about it, you lose your happiness. Как только начинаешь о чем-то думать, сразу все смывается. So it's not helping you. Так что все эти мысли не помогают. It's taking you away from you. Они забирают тебя от себя же. See, something drops and bam, and that's что-то it. Там отпадает и па-бах. But it's a habit. Ну, а привычка вот такая.
It's a habit. Это привычка. And as any other habit, you may find it difficult to give it up. И как с любой другой привычкой, иногда мы обнаруживаем, что сложно от нее отделаться. Как перестать отождествлять себя с телом? Time. How to stop identifying yourself with the body? Don't try to get rid of the experience. Не пытайся убегать от опыта, от всего того, что переживается. I mean, so you have a headache, you take an aspirin. И если, допустим, у тебя головная боль, можно принять аспирин. I'm not talking about the physical pain. Physical pain, you have all the right to try to get rid of it, to do something about it. То есть избегать опытов переживания имеется в виду, когда что-то там на физическом уровне не так. Ну, это понятно, ты там лечишься, принимаешь медикаменты. Я имею в виду, не убегай от эмоциональных там заморочек и так далее. The emotional pain, you cannot do anything about it. Когда боль эмоциональная, не нужно с ней ничего делать, и ты не можешь с ней ничего сделать. You have to experience it. Нужно пройти через это. Until by itself melts away. До тех пор, пока эта эмоциональная боль сама по себе не уйдет. Спасибо. Right. I think there was a mistake in the information about my next trip to Moscow, to Russia. For sure it's in August. And it's gonna be 3 months as every year. Мне кажется, была дана ошибочная информация по поводу моего следующего визита в Москву. Это точно будет в августе, это будет на 3 месяца, как каждый год. То есть я в России буду 3 месяца. Начиная с августа. Starting from August. August. August, September, October belongs to Russia. В августе, в сентябре и октябре я буду в России. That is already on the schedule. Это уже в расписании. Same cities and last year, basically. July. Украина July. В июле. July. Maybe the same route. Kiev, Kharkov, Crimea and in Crimea, yeah. I think it's going to be better. It's going to be warmer, I believe, no? Yeah. July. И July. В Украине будут, скорее всего, те же города: Киев, Харьков, наверное, ретрит в Крыму и Одесса. April to Lithuania and. В апреле Литва. Anyway, if you check the website, it's going to be. В марте Таиланд. I hope that as soon as I can, as soon as it finishes, I hope it soon is going to be there. Расписание уже есть, как только у меня будет время, все будет уже. До конца точно, это появится на веб-сайте. Thailand, Thailand, 2 weeks. And for how long will be each session? 2 hours? By the way, I haven't put it in the website, on the website, but there will be Russian translation in Thailand. 2 sessions, Thailand. Like in India, English, Russian. В марте в Таиланде будут проходить сатсанги, и там будут по 2 встречи в день. Одна из встреч будет также с переводом на русский. Вторая встреча будет просто без переводчика. Хуа Хин. В Таиланде будет сатсанги на курорте, который называется Хуа Хин. Это 2.5 часа езды от Бангкока. It's a touristic place, but it's kind of a family place. It's not too much of a party stuff and so on. Это такое туристическое место, но для семейного отдыха, то есть там не очень шумно. And all the information is on the website, whom to contact. There is a website that gives information about the place, transit, hotels and all that stuff. И всю информацию о Таиланде, кому можно позвонить, как заказать такси, отели и разобраться с жильем. Okay. Всю эту информацию можно найти на официальном веб-сайте Цезаря. I wouldn't mind to take photos and whatever with you, but we have to empty the hall, so
we can do it outside, okay? Я не против фотографий и там благодарности, но, пожалуйста, нам нужно как можно быстрее освободить зал, а поэтому все это можно сделать, но когда мы выйдем наружу. Thank you. Спасибо.